Полярники, штурмовик, экономист и романтик. Василий Залиска, вернувшийся с фронта, дал интервью восточному фарватеру. Чем вы занимались до войны? До войны я работал на полярной станции. С полярной станции я вернулся в Николаев к своим родителям и работал в судоходной компании НИЭСКО коммерческим советником потом в фермерском хозяйстве и затем э, был брокером да, вот, на Черноморской товарной бирже и потом решил перейти, стать финансовым брокером. Вот. Потом я преподавал в компании Телетрейд э, на курсах повышения квалификации, профитрейд так называемый, вот, э, преподавал психологию торгов на международных валютных рынках. Вот. Ну и потом меня застала, естественно, война. Почему вы пошли воевать? Почему я пошел воевать? Это вопрос, конечно, интересный. Ну, потому что я, я люблю Украину, а... а тут такое наглое вторжение от так называемых братьев. Ну, так, естественно, я посчитал своим долгом, раз я умею, вот, раз я специалист, я посчитал своим долгом, что должен, обязан защищать свою родину. Я по профессии радиоконструктор. Не секрет, что я мог бы пригодиться и в этом, но раз не пригодился, я начал учиться на. То есть пошел в учебный центр Десна. Там я учился и разведке, и в общем, штурмовик, штурмовиком, быть, и даже стрелять из танка. Вот. Ну, на войне все профессии пригодились бы. Вот. Потом в процессе войны я еще прошел обучение на сапера, разминирование, Так что у меня военных профессий уже достаточно. Вот. И я так думаю, я был полезен на войне. Почему Вы пошли воевать в правый сектор? Да, сначала я пошел в военкомат. Военкомат, э, да, пошел мне на встречу военком. И э, дал мне повестку, я прошел медкомиссию. И значит 79 аэромобильную бригаду. Тогда набирали Феникс, вот, э, я пошел, ну, мне там сказали э, в строевом отделе, говорит, батя, как сейчас помню, батя, извини, но закон не позволяет. А мне уже было 61 год, вот. Ну и что, я начал искать, кто бы меня взял, вот, как оказалось, берет только правый сектор, добровольческий украинский корпус, и ну, я пошел, не стал выбирать. Вот. Честно говоря, я даже не задумывался тогда, что, ну, что это так будет. Я о деньгах даже не думал. Я считал, что мне надо просто быть на фронте. Вот и все. И теперь я бы, может быть, и подписал контракт, перешел в ЗСУ. Вот. Но, увы, меня не берут. Потому, как говорят, стар. Два года воевать не стар, а вот на контракт даже даже, чтобы передавать свои знания кому-то, ну, увы. Вы были ранены? Не секрет, что все ранения и они все в начале боевых действий. То есть когда человек еще неопытный, вот, или когда уже человек расслабляется после, так сказать по истечении времени, когда он вдруг начинает считать, что он умеет все, и для него осторожность это уже лишнее. Вот. Ну вот, меня это ранило, меня ранило в начале моей, так сказать, военной деятельности почти. Вот, это было такое, когда бомбежка, то есть минами нас забросали, нашу позицию, они, в принципе, падали везде, но ну, я не хотел от... оставаться в открытом окопчике и решил перебежать в блиндаж. Вот. Что делать было строжайше запрещено. Ну, то есть не стражайся, это... это не по правилам. Вот. И когда я выбежал из этого окопчика, слышу свист мины. Я посмотрел и даже увидел ее. Прямо на меня летит. Но я снова в окопчик прыгнул. И когда приседал, она вот, ну, буквально в нескольких метрах от меня взорвалась. Меня очень так сильно ударной волной такая, и осколками тоже швырнула на дно окопа. Ну, я лежу и думаю: ага, слышу, как бомбят, шевелиться могу, значит жив, все в порядке. Вот когда поступила пауза, наступила пауза, я перешел, в... перебежал даже. Так вот, горячки. И когда меня мой партнер там увидел, говорит, как, как у тебя дела? Я говорю, да вроде ничего, только вот меня сбило. А у меня все плечо в крови и, так, левая сторона. Вот. Он вызвал, конечно, госпитальеров. Вот и все. Они очень быстро приехали. Кстати, безбашенные люди такие под бомбежками, ни, ни на что не смотрят. Приезжает быстро правый сектор взаимодействовал с армией? Был такой у нас случай, что нас очень сильно точно поливали, видать, корректировщики были. Вот. И ну, мы просили по рации, чтобы на республике мост было два танка. Вот, чтобы они нас поддержали своим огнем, подавили те точки. Вот, ну, хотя бы отвлекли. Вот. А те говорят, им нельзя, запрещено. Ну вот, был еще такой броник и я. Вот, мы сели, то есть туда, на республику Мост мы приехали, там отказываются. Но мы им пригрозили, что если они будут отказываться, то мы начнем здесь стрелять. Вот. Ну, в общем, ну, там, конечно куча душины и эмоции. Но ну, это бывает. На фронте это бывает. Вот, те только посмеялись, потому что понимали, что мы, естественно, в них стрелять не будем. Вот, и говорят, ладно, садитесь на броню. Прокатили нас на этой броне, выехали. Мы их стали прикрывать, чтобы, э, так сказать, там зеленки их РПГшники не подцепили. А они замолотили тех минометчиков. Вот, и все. Вот такая, такая ситуация. В принципе, ситуаций много интересных на фронте было. На фронте вас что-то удивило? Самое, самое, что больше на фронте поражает, это мы научились уважать друг друга. И себя тоже. Вот. И мы, мы поняли, на кого можно положиться, на кого нельзя. И были такие, вот, которые... Молодушничали, уезжали. Ну, не может человек вытянуть, и все. Уходит в себя, задумчивый, и потом находит причину, уезжает. Это у нас так можно. В ЗСУ такого нельзя, и поэтому народ там немножечко начал буянить. Ну, буянить в смысле, аватарить. Вот. Приходилось и таких успокаивать, потому что на аватарица, а потом идет с гранатой туда, в Донецк. Просят, остановите его, пожалуйста. Чего? Да пошел в Донецк с гранатами, говорит, убивать Сепаров. Ну вот, как ты его остановишь, пьяный, елки-палки. Вот начинаешь его уговаривать. Что с такими делали? Мы же на краю, на краю песок были, наш дом. Вот, и поэтому мы ночами выставляли дозор на третьем этаже, вот, э, чтобы ну, ни, никто не подкрался ни до ничего. И вот тут такое дело. Вдруг слышим, кто-то стреляет, стреляет под нашим домом. Вот, и думаю, я думаю, ну, кинуть гранату туда что ли. Или как? Слышим отюкается по-украински. Ага, нет, свой. Вот. Ну, что мы решили? Сделали вы, вылазку. Вот. Повязали его. А он, хлопцы, а у вас патроны е? Сейчас, сейчас, мы тебе дадим. Отвели его в хату Барса. Вот. Там его вызвали на следующий день. Приходит вот с таким фуфелем. Хлопцы, видайте дайте ему изброю. Вот так вот. Да, там, там командир долго не разбирался провинился, на. Так быстрее запоминается. Какие бои вам запомнились? Если учесть, что Пески это позиционная, то шахта Бутовка там противник был в 60 метрах от нас. Это раз. Потом заросшие там, и потом у них очень сильно там укреплено, это бывшие шахтные там постройки, все это бетонированное или кирпич, вот. И они через коллекторы там вылазили и стреляли снайпера, и нам тогда, грубо говоря, повезло, не повезло, вернее, там гастр... были бригады гастролеров снайперов несколько. Они выползали ночью или лежали в секрете, вот и... это и Стрелки те, сеповские, вызывали нас на бой, а снайпера нас щелкали. Да, вот это вот было, конечно, очень тяжело. Вот, с дышика, если, например, стрелять у нас там прямо в этом блиндаже, то э, тут же начинал работать снайпер с фланга, вот, если мы из этих самых из ручных пулеметов или с автоматов начинали стрелять то, то из других окон, то из этих коллекторов тоже. Вот. Так погиб даже вот, дождь в одном из боев. Вот. И э, был ранен лицо э, морок. Вот. Морок, слава богу. Жив. А вот дождь. Нет, жалко. Вот, бой был, конечно, очень. Там только успевали заряжать. С чьей стороны обычно начинался бой? Бой обычно начинали со стороны Сепара. Да. Вот это у них. Они то атаковали, там у нас на фланге стояла 93-я бригада, потом доставалась им же из этот самое. СПГ, вот, и мимо нас как раз, мимо нашего блиндажа, так слышишь, слышал, раз, пролетает с таким характерным гудением, вот, мы, конечно, вычисляли, но, собственно говоря, да, пока мы, мы, ну, мы, собственно говоря, и мы не, не, не стали, мы стали выслеживать этих, Снайперов. Я же говорю, они затаились, таились в лежках э, ночами. Вот. И когда начинался бой, они, собственно говоря, оттуда вот начали обстреливать. Так вот, двоих ночью мы вычислили. Одного днем. Вот. Он потихонечку начал выкладывать кирпичи, вытягивать из э, силикатной, из кирпичной стены, вот, там такая будка была построена. Вот. И сделал таких отверстий три, чтобы у него была возможность. И так вот, треугольником было сделано. Вот, я как раз это наблюдал за этим. И пока подошли там командиры, посмотрели тоже то уже этих было три, и они еще были расширены. Уже не по одному кирпичу, а уже по три кирпича вот, в каждой дырке. Ну что, что мы сделали? То дал приказ, взяли шесть мух, РПГ там, и прочее, и залпом туда выстрелили. Ну, короче говоря, там все обрушили. Ну, естественно, там и снайпера уже не стало. Вот второго мы в коллекторе обстреляли. Вот. После этого они уехали. Да. Вот после этого немножечко успокоилось там. Вот. Потому что они там еще попытались пролазить в траве высокой, там высокая дрова выше пояса. Они делали коридоры, выползали, оттуда типа обстреливали. Вот. Это где-то уже так было до нас метров 30. Ну, то есть половина пути этого. Но там они Слабо защищены, поэтому мы их гранатами и забрасывали. Нормально. Почему вы оставили фронт? я воевать по банальной причине. По состоянию здоровья. Я не хотел. Я хотел, конечно. Хотел воевать дальше, но мне в госпитале сказали, что я перенес инфаркт на ногах. Вот. Хотя я, я тогда думал, что это простуда. Вот. Без температуры почти 37, конечно, все это было. Вот. А, и потом у меня заболевание легких. Вот, поэтому мне сказали, что да, парень, ты уже отвоевался. Но я так подумал, что молодых мне на смену много пришло. Толковые ребята рвутся в бой. Вот. Поэтому тем более меня ждет, ждала женщина с фронта, которая стала сейчас моей женой. Вот. Мне с ней спокойно. Хотя, да, назад тянет, конечно. Но вот. Не знаю. Каких результатов вы ждали от войны и что видите сейчас? Эта война... Кроме своих недостатков, как всякая война, война это вообще плохо, сплотила народ Украины и показала, кто наш враг, кто друг. Вот. То есть очень многие дала на... ответы на очень многие вопросы. Вот. Сняло с многих людей розовые очки, вот. Это относится и к нашему, так сказать, брату, так называемому, и к Европе, и к нашим этим идолам, которых мы всегда идеализируем, типа вот Порошенко, Ярыш. Вот. Это, конечно, мы увидели, кто из кто. Вот. Что я ожидал? Я ожидал, конечно... Что эта война еще Ой. заставит все-таки наших коррупционеров стать патриотами. А оказалось, что они зарабатывают на этой войне. Им эта война выгодна. Вот что я увидел, когда пришел с войны? То я увидел нищету. Хотя бы, например, у моей двоюродной сестры вот. получает эту несчастную пенсию. Больше половины уходит на коммуналку. Все остальное это, конечно, уже остается на еду. Ну и какая еда может быть у нее? Конечно, дети помогают, она многодетная. Но так, а почему дети... Почему государство не помогает? Почему государство делает народ нищим? Вот это вот мы, мы, мы как раз и увидели. Вот, что у нас оказывается враг не только на востоке и на севере. У нас враг еще и в тылу. Вот. И потом что я еще заметил? Народ многие устали от этой войны хотят завершения этой войны. А многие уже многие привыкли к этой войне. И, короче, на этой войне они себя чувствуют, ну, типа, пусть там воюют, а мы здесь свои дела будем делать. Да, действительно, это больше всего поражает, когда приезжаешь в тот же Киев, тот же Николаев особенно никому не делает до тебя. Никому. Никому не делает до этой войны. Волонтеры. Вот без волонтеров действительно мы никуда и не делись. И выходит, что эту войну тянут не наше правительство, не наш президент, а тянут народ и ну, народ, и волонтеры, и военные. Что вы вынесли из этой войны? Разочарование. Немножечко разочарование. Вот. Хотя, действительно, я на войне обрел друзей. Вот. И я понял, еще лучше понял, кто есть кто. Действительно, что я ожидаю? Я ожидаю я перестал уже доверять идолам. Вот. Мы сейчас вот, мы раньше Яроша идеализировали, теперь будем Савченко идеализировать. Вот. А нам нужно просто молодых, опытных, то есть не опытных, молодых, молодых патриотов. А где научиться, у кого научиться, ну, я думаю, эти молодые найдут. Вот. Нам нужно управлять. А как, как? Вот этого я не знаю. То есть, как это сделать, я не знаю, потому что не хотят уходить эти. Одни и те же лица, вы же заметили, да? Как закончится эта война? Я пока не вижу конца этой войны. Я не вижу. Это затяжной конфликт, который выгоден даже нашим нашим-нашим коррупционерам. Она закончится только лишь тогда, когда у власти будет патриот. Вот. Потому что очень много вопросов. С тем же газом. С тем же налогами. Офшоры. Это вообще ужас. Наблюдаем по телевизору, взяли там этого. Ну, со всеми, вот, со всеми деньгами и прочее. И беднягу выпускают. Под залом 20 миллионов. И где же он такие денежки? А, как он сказал по телевизору, у меня много друзей. И все друзья, наверное, воруют. Раз 20 миллионов просто для своего, так сказать, друга отвалят. Тут не знаешь, как прожить. Пользуешься услугами волонтеров быстрее ищешь работу после войны, чтобы, ну, хочется сделать свою женщину счастливой, поэтому должен быть мужчиной. Вот. В отличие от Збройных сил Украины, где выплачивают заработную плату в добровольческом украинском корпусе, заработную плату не платят. Поэтому тут один выход – работать и зарабатывать. Ну и, естественно, мы себе не можем позволить на заработок а заплатить 20 миллионов там типа. Или вот такой дом построить, как у него. Поэтому пока, пока не найдется... Я-то я вижу выход из этого только силовой. Вот. Потому что уговаривать их бесполезно. Вот. Выборы они тоже, я так подозреваю. Они живут под себя, законы все. Ну, хорошо, это, это все, это все, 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 вы сами понимаете. Статус участника боевых действий получили? Я так перестал уже этого добиваться. Вот. Почему? Потому что, помыкавшись по кабинетам, я, я понял, что это сейчас для добровольцев, добровольческих корпусов, украинского корпуса, это нереально. Вот. Есть, конечно, достижения наших волонтеров, вот, которые добиваются статуса тем, кто погиб, и их семьям. Вот. А вот насчет нас, тех, кто живой, ну, просто нет нас. Ну, нет таких рычагов, чтобы дать нам статус участника боевых действий.